Я не заснять тупое видео про какой там ну, сделать спасибо. Но, но хотел бы сделать первое впечатление такой игре Grand Theft Auto Liberty City Story. Я правда говорю, я еще ее скачивал и никуда просто не заходил. Я так понял, все тут как и в настоящем где-то сам Жесть. В общем, мы нажимаем пропустить это все. Мне это не надо. Ну да что? Ч ⁇ песня-то не будет идти, а? Нажмите продолжить. Ну как и где-то в тут нифига себе. Графика, конечно, не такой уж на высшем уровне. Но начало мне нравится, я вам скажу. Сейчас посмотрим, какой он... угу. Опять же, Либерти Сити конечно же, какой-то город, похожий на Китай. Это будет графика очень похожа на Grand Theft не... О, боже мой. Гранд за Auto 3. Мы же пропустим это все неинтересно. Вот это как, блин, я не знаю. Я хочу посмотреть на графон, какая как скорость оскорки машины. А на что вообще? А, блин. Стойте! Что за фигня? Вы, наверное, увидели это. Это же само... Офигеть, это где-то... Да блин, пошел нафиг. Это же здание из GTA 3. Наверное, все его помнили. Помнят. Офигеть, вот это круто. Это как-то тот же город. Мне кажется, да. Ой, блин, нет. Да-да-да-да-да, это тот же город. Так, мне говорят идти туда. Графика, конечно, как и где-то 3. Офигеть, какие же неуклюжие тут можно печать подлагивают. О боже, город тоже самый. Я так понял, мистер Алис, создатель Майнкрафта. Какого Майнкрафта? Скорость бешеная. Что было? Где-то это не такая скорость была. Так, я-то все место знаю. Я-то место знаю. Это первый домик этого. Чела Тони, да, Тони его звали. Не Тони Старк. Положу машину, встаньте на желтую. Вообще, первое впечатление хорошее. Это вообще Бак Бакпук. Бак. -пук. бак бак Бакпук. О боже мой народ, это соединение где-то с где-то в и где-то три. Нечто говно. Игра мне вообще не понравилась. И да, поначалу я думала, ну нормально. Ну посмотрим еще. Это. это что за графика? Что у него за глаза? Что спать хочет? Если что, иди спи. Тебе разрешают. Не спи. Так. Боже мой, Рокстар, вы что, офигели, что ли? Рокстар нечего делать, чтобы их выпускать, это говно. Но мне кажется, это не Рокстар выпустила, потому что обычно бывает в начале Рокстар написано. Если это Rockstar, то им огромнейший минус от меня. Это супер огромный минус от меня. Я их просто ненавидеть буду тогда. Я никогда в жизни не проиграю. где-то 5 на PS то Это вообще, о боже мой. Разобьем скорость. Блин, Громкость, вались. Кажется, им добавили в росмолет. Ай. Минтэ, минтэ, минтэ. Первое впечатление, конечно, не лучше, я думаю, будет лучше. Но тут тот же город. И я даже не удивлюсь, что тут... Тут просто, наверное, добавили новые машины. И то герои. Да нет, это просто тот же город. Просто другой сюжет. Боже мой, это а говно не игра. Я ожидал большего да, Блин, закрой Говно. Опции управление, нет, нет. Звук. Так, это, так, пожалуй... так, продолжить. Сейчас моя машина вообще гореть будет. быстро я закончу это видео как задание выполнено стоп ну что ж графика где-то три карта где-то три машины где-то три сюжет ну насчет сюжета я даже еще не знаю но точно я не буду проходить это говнюки те же корабли я не понял ну, надо же быть такими ну пусть этот даже не будет Рокстар, но зачем так обосрать надо игру обязательно? И горит машина. Не понял, что машина не горит тоже так долго. В общем, первое впечатление просто из жопы, потому что игра никакой, но... Если он начнет гореть, я пойму, что это Рокстар. Так, это не Рокстар. Это точно не Рокстар. Это точно не Rockstar. Или Rockstar, ну, в общем, впечатление говно. Не ожидал. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Всем пока и до новых встреч. Бай-бай.